Всем привет! Сегодня я вам покажу, как разбирать вот такой вот большой ноутбук фирмы HP. Это моделька DV7. Сейчас вам точнее скажу, вот так она выглядит. Сейчас точнее скажу, какая у нее модель. У фирмы HP модель под аккумулятором. Так, значит, это модель. Так, здесь написано DV7 7170E. Аккумулятор мы уже сняли. Включаем лючок. Сдвигаем его и открываем. Под лючком памяти 2 жестких диска. Я предлагаю сразу снять жесткие диски, чтобы они нам не мешали. Первый, главный жесткий диск. Снимаем, отсоединяем разъем. Я его не буду выкручивать, вот так и оставим. И второй жесткий диск. Ноутбук мне попал после того, как его заказчик сам пытался разобрать и сломал. Поэтому тут вот видите, некоторые разъемчики не подключены. Потом покажу почему. Разбирался варварским способом, поэтому немножко не удивляйтесь. Вот эти разъемы, они там подключены. Должны были быть. Так, снимем оптический привод. Отсоединяю антенну Wi-Fi адаптера. И на всякий случай выключу его. Также снимем память. Это довольно мощный на i7 процессоре ноутбук. Ну, его умудрились немного поломать. Будем выкручивать все винты, что увидим по периметру и внутри. Пока что винты все по периметру одинаковые, довольно длинные, не в разнобой. Где винты покороче, вот, например, здесь подписаны размер. Под оптическим приводом маленькие винты, такие как и Wi-Fi адаптер держали. Выкрутим винты под батареей. Они тоже немножко другие. Эти маленькие.
Ничего вроде не забыл. Сейчас еще раз перепроверю. Все ли выкрутил. Вот один. А, я его выкрутил, только он не вылез. Так. Похоже, что больше ничего не мешает. Будем пробовать снять клавиатуру. Тут клавиатура не очень удобно снимается. Вот тут, сейчас я вам покажу. Здесь есть отверстие, где крепится клавиатура. Вот так открываем ноутбук, вставляем туда отверточку и так вот как-то срываем клавиатуру. Она довольно плохо, такие защелки довольно плохо открывается. Она еще где-то держится. Нет, все винты открутил я. Надо плотно сидит. Да, очень плотно было. Отсоединяем клавиатуру, отставляем. Будем сейчас отсоединять. Не смотрите, что они такие помятые. Это уже до меня. В этом, в принципе, будет суть ремонта. Видите, тут выломано тоже. Вот соединить. Вот так вот. Все отломано. Здесь есть винты. Мы их тоже откручиваем. Так. Все. Буду пробовать поддеть. Ага, тут уже нормально. Само подделось. Вроде бы тоже все. Вот так вот. Верхняя часть снимается. Соединяю разъем DVD-ROM, соединяю матрицу. И вот это очень аккуратно на разъем, потому что он, видите, он такой нежный очень. Тут есть еще вот питание. Мы когда крутим винты, питание отключим. Вот винты, которые держат материнскую плату. Вот обратите внимание, когда я тогда разобрал, вот эти вот разъемчики все висели. Они должны быть вот сюда подключены. Ну, наверное, при прошлой разборке их забыли подключить. Вот здесь еще есть один разъемчик. Шлейф. И вот еще.
Проверяем, все ли отсоединили, все открутили. Пробуем снимать материнскую плату. Так, аккуратно, и она снимается. Вот это отклеиваем. Оп. Так снимается. И тут вот разъем еще питания. Просто так отсоединяем. Получается, вот плата отсоединена. Ага, тут еще что-то. Батарейка. Я ее рекомендую не отсоединять, а вот так вот вытащить. Видите, батарейка тут биоса. Можно отсоединить, тогда сбросится настройки. Это мы все убираем. Сейчас аккуратно убираем. Тут еще, видите, выломаны крепления. Вот что себя представляет плата. Тут видите, какая проблема. Выломали. Не знаю, видно, не видно. Дорожки выломали. Сейчас покажу, как снять процессор. Послабляем все винты. Потом откручиваем. Можно сразу отсоединить питание. Так, снимается радиатор и вентилятор. Материнскую плату отставим. Так. Вот тут хочу показать вам, как разбирается вентилятор. Но тут все в пасти, чтобы не запачкать. Поэтому держу на весу. Откручиваем 4 винта маленьких. И вот так тогда разбирается вентилятор. Тут наклеечки. Все, вентилятор чистим, мажем, чистим радиаторы и собираем в обратном порядке. На этом разборка закончена. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.